Исянмасас, давайте развенчаем самый наглый, самый оскорбительный для татар миф, что мы, татары, без русских пропадем. Оглянитесь вокруг, где мы находимся, кто мы. Это к нам относятся как к каким-то животным безмозглым, как к собакам. Что русских не станет и все, татары умрут. Такую же мульку они пускали в Советском Союзе. И, кстати, новости точно такие же сейчас идут по русским каналам, как новости были в Советском Союзе. Посмотрите, загнивает Запад, Америка вот-вот рухнет, доллар все умрет, капитализм. Это точно такие же. Найдите в интернете, посмотрите для интереса. Вот, значит, они считают нас безмозглыми. Это народ, что мы пропадем. Это народ с более чем с тысячелетней историей. Когда мы орошали, наши предки, искусственно поля, когда в наших городах была канализация уже, русские не знали, что такое баня. Это не я придумал, это описывают современники того времени, которые посещали Казанское ханство, и где были русские избы купеческие, когда русские приезжали, как они там жили. Как они с одного чана, 10-15 человек, мылись, харкались, и вот с одного, чтобы не ходить, они просто ленились ходить на улицу, поменять воду. И вот они с одного чана это все делали. Это не я придумал. Найдите желательно в английских источниках каких-нибудь, в англоговорящих источниках. Так вот, мы, татары, нас унижают по всем направлениям. Простой пример. Камила Валиева на Олимпиаде. Кто верит, что Камила принимала допинг? Конечно, нет. Просто русские не могли себе позволить, чтобы вторую Олимпиаду подряд в самом зрелищном виде спорта выиграла снова татарка. Нам, татарам, чтобы просто встать, нужно сначала встать на колени. Мы сейчас находимся у плинтуса. По нашим головам ходит русский кирзовый сапог. А мы говорим, аккуратнее, не упадите. Может быть, хватит терпеть? Может быть, хватит терпеть этих ставленников Москвы, Шаймиевых, Минихановых, которые лишили нас языка, лишили нас будущего. Сейчас даже простая формальность, наименование президента убирает. И он с этим соглашается. Он говорит, давайте поддержим Путина. Это же предатель номер один. Это просто уму непостижимо, что этот человек делает. Вместо того, чтобы поднять народ, взять оружие, снести эту власть. Сейчас самый подходящий момент. Как они думают? Они больше на месяц, чем на месяц не думают. Все равно это случится. Это все равно все рухнет. Татарстан все равно будет свободным. И что такое свобода, кстати? Я обещал в прошлом видео вам рассказать. Свобода — это когда такой, как Миниханов, в течение часа собирает шмотки, садится в вертолет и улетает к такому же мудаку в соседнее государство. Это свобода, свободное общество — это тогда, когда президент и сантехник отвечают одинаково перед законом. Абсолютно. Вот что такое свобода. Это тогда, когда власть за одно свое слово сносится на корню. Вот что такое свобода. Свобода — это Украина. Это сейчас, как пример, это Украина. Свобода, свободное общество — это общество, которое берет в руки оружие, если на него напали агрессоры. Это украинцы. Вот что такое свобода. Давайте посмотрим, какая нация, какой народ имеет право мне, татару, говорить, как я должен жить, на каком языке разговаривать, что я делать должен, какую культуру я должен иметь как нация. Какой народ? Есть такой народ? Для меня такого народа не существует. Так же, как не существует, наверное, для узбека, для башкорта, для казаха. Такого народа для меня не существует. Но нам это указывают, нас не считают за людей. Нам указывают, как нам быть, что нам делать, жрать или умирать, идите воевать. Так не должно быть. Мы не должны жить в такой стране. Мы не должны жить
Мы не должны жить в одной стране, где ненавидеть соседа, соседей, где ненавидит все человеческое, ненавидит Америку, русские ненавидят Америку, которая 3 раза, как минимум, спасала их от голодной смерти. Мы не должны жить в такой стране, где ненавидят Европу, в стране, где возведена ненависть к ближнему как достоинство. Мы не должны жить в стране, где ненавидят геев. Это в стране, где уже больше 20 лет правит гей-пара Путин-Медведев. Это в стране, где 450 пидорастов принимают античеловеческие законы. Кстати, один из них отжал мою фирму, Романов. Мы не должны жить в такой стране. Для нашей независимости мы должны выиграть 2 войны. Одну с татарами, которые считают русских нашими братьями. Это как в Атаре бараны считают пастуха и собак братьями. Они думают, ну они же нас охраняют. И вторую войну нам нужно выиграть. Это с русским миром. Независимый Татарстан будет одним из мировых финансовых центров пост-России. Татарстан будет богатым демократическим государством с сильной экономикой. Почему я так уверенно говорю? Потому что татары это умный, предприимчивый, сильный, храбрый, честный народ, красивый народ. Это народ, несмотря на многовековой плен, все-таки сумел сохранить свой язык, свою культуру. Мы обязательно будем жить в свободном Татарстане. Биг Зур Рахмат. Сау Булдас.